Блин, дайте патроны. Откуда он, блин? Чё за бред? Откуда он меня бьет? Где вот зомби? Покажите мне. А ты не видел его? Он прям перед тобой был. Нету. Да, фигня. Такое было. Чё за бред? Я вообще думаю, что ты не стреляешь. Братанчик, попробуй нас поднять. Да, я куст.